Привет, друзья! Вот этот чувак мне пообещал, поклялся, что он вынесет 50 гривен. Если он не вынесет, он снимет с себя штаны и трусы и будет бегать по двору голый. Так, ну, давай. Что? Он поклялся. Поклялся, да. Поклялась. Вот, смотрите его лицо. Видите? Что? Он пообещал, друзья. А сейчас в Слендерину играем. Слендер, друзья. Это настоящая Слендер. А я еще жив. Ух, друзья. Где я? Я пришел в реальность, друзья. И реальный мир — это Майнкрафт. Представляете? Я с часами, пацаны. А, у тебя часы, которые показывают время. Вы видите, я его могу ударить. О, У меня меч. Огонь, блин. Ты меня не можешь так поднимать. Я вас бить могу. Я это будет меч. его лицо увидели, друзья? Если видите такое же лицо, напишите в комментарии, поставьте лайки. И если его найдете, Поставим. вот он. Дикелку нужно убивать. Вот он. Вот он. Сейчас. Вот она. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот он, друзья. Иди сюда. Ты